Давай благословение, они узорами, лишь Твойте Христе, зачитайте мне, народы Твойте, сердце любовь и жаль, низкий я поклонен, щедро наш W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Podczas Świętej Mszy молюся за душу чисту, терпячие, особливо за ті, які потребують найболей Божої милосердності. Християне Усходу означали успомин Христу Христа во урочистості виявлення Пана. Ми, паводле римского обряду, означаем таємницю Христа сьогодні, у неділю після об'явлення Пана. У пам'ять об гэтым поділі хочем благословить воду, якою будем окропленная на початок святой Мши, якую так само зможем взять з собою після Мши, каб робити їй знак крижа перед тим, як вийти з дому, або каб окропити йою наше помешкання. Боже наш Ojcze, Твой одинородный Сын вошел в воду Иордану и принял кровь с рук святого Яна, своего попередника. Святый, безвинный и беззаконный Иисус не потребовал очищения, однако пожадал пройти через это обмытье, как освятить воду, якая в сакраменте Христу повинна была стать криницей нашего очищения. Благослови эту воду, якой мы будем окропленные на знак покаяния, и якой будем окроплять наше помешкание, робить на себе знак крижа. Нехай эта вода нагадывает нам принятый Христ, праз який мы окунулись разом с Христом у Его смерть и воскресили з им до нового життя. Ойче, потребленная своей лаской, как мы верные Духу Святому завсёды жили, як Твоє усиновленные дети, яких уподобав Ти, праз Христа, Пана нашого. Аминь. Что опять первый час решения, широко пригладит. Можно снова друга наставлений, и на судьбе жадает. Формы хотят возвестить, причая нам Божия, зимы за всё выбираем. Город расколая за нами, я отца не выходи, не разлученными, не поддержа отпусти. Я распятаюсь, пускай и чудо вечной смерти. Создали Бог всемогущий, пусть там грехи праз Христа, Пана нашего. Хвала на вершинах Богу, кланяйся Христу покою, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, молимся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владаю небесный, Боже, Отче всемогущий, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Бараху Божий, Сыне Отца, яки даришь на себе грехи свету, смилуйся над нами, яки даришь на себе грехи свету, прими моление наше, яки святи
всенавляє. О, тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амінь. Молимся. Всемогутный вечный Боже, посля хрещения и рождания Ти урочиста вестил, что Христос, на якого зійшов Дух Святий, это Твой Сын умилованный. Найпросим, как усыновленные Тобой и отродженные с воды и Духа Святого, завсёды жили мы у Твоей любови, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Ось слуга мой, якого я потримаю, вибранник мой, якого уподобала душа моя. Я спаслав Духа Своего на Его, и Он принесе народам правосудие. Не буде кричать и не буде ускрикать, на улице не будет чудно голосу Его. И Он не зломить надломленной тростины и не погасить тлеючего кнуту. Для правды принесе он правосудие. Не ослабни и не надломится, покуль не установить правосудие на земле, и наказу ягоных чакают островы. Я, Пан, покликал тебе у справедливости, и взял тебе за руку, и сформовал тебе, и учинил заповедом для людей, светлом для народов, каб ты открыл очи слепым, из вязницы вывел полонных, з дому зняволення тих, хто живе у темрі. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан благословляє, свой народ спокоє. Пан благословляє, свой народ спокоє. Отдайте Пану сильный Божия, отдайте Пану хвалу и славьте Его могутность. Отдайте хвалу имени Его, у святыни прославляйте Пана. Пан благословляет свой народ спокойно. Голос Пана, Пан над водами, Пан над водами великими. Голос Пана моцный, голос Пана полный бережи. Пан благословляет свой народ спокойно. Замовчав Бог бережи, и кожним святыни ягоной каша хвала. Пан пробывал над потоком, Пан як голода трывать будет вечно. Пан благословляет свой народ спокойно. Читание книги Деяний апостолов. У тыя дні Петр, открывший устны свои, сказал: «Сапраўды разумею, что Бог зневажае на особу, але ў кожным народе милы ему той, кто боится Его и поступая справедливо. И Он послал свое слово сынам Израиля, обещающий спокой праз Иисуса Христа. И Он есть Паном усих. Вы ведаете, что отбывалось во всей Юдеи, починаючи от Галилеи після хресту, який обвестил я. Ведаете, як Бог помазал Духом Святым
і моцы Єзуса з Назарету, який хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы усіх апанаваных д'ябла. Бо з ім быў Бог. Гэта Слово Божие. Дзякуем вам, Бог. Раскрылись небесы, и зазвучал голос Отца. Это Сын мой умилованный, Его слухайте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Славе Святого Евангелия поводле Матвея. У той час Єзус прийшов з Галілеї на Ярдан да Яна, каб атрымаць ад яго хрост. Ян жа устрымліваў яго, кажучы: «Гэта мне трэба ад цябе прымаць хрост, а ты прыходзіш да мяне». Єзус сказаў яму адказ: «Дазволь цяпер, бо так належыць нам выканаць усё, што справядлівае». Тады Ян уступіў яму. Калі Езус ахрысціўся, адразу выйшляў з вады, і раскрыліся яму нябёсы, і убачылі Духа Божага, які спускаўся, як галубок, і сыходзіў на яго, і голас з небу прамовіў: «Гэта Сын мой умілаваны, якога я упадабаў». Гэта Слово Пана. Раз. Возьму, проверю микрофон, чи працює, бо писав Михайло, коли працює з мікрофоном. Взяв, проверив. Гэта Сын мой умілаваны, якога я упадабаў. Словы, якія прагучалі над кожным з нас падчас хросту. Прыгожыя словы, сапраўдныя словы. Не толькі над Езусам Христом, але папраз хрост мы з'яўляемся усе дзецьмі Божымі. Гэта таксама ў сённяшняй літургіі, яна вельмі моцна для нас прамаўляе. І прыходзячы сёння і акрапляючы вадою, мы мелі прыпомніць свой асабісты хрост, што мы праз яго атрымалі незвычайную рэч, дар Божы. Бо хрост падобны да чалавека, які там дзесьці быў запрошаны на вяселля. Кто з вас быў дзесьці на вяселле? Быў хто-нибудь на вяселле? Кроме своих бацькоў, там дзе-нибудь яшчэ гулялі, танцавалі, хулю-хулю, та-ля-ля-ля. Нет? Молодежь была? Была на веселье. Дома на веселье этот человек был запрошен не сюда, туда кого Минск здесь. Треба было проехать кусок дороги, пол земли обкрутить машиной. А большая часть дороги лежала праз пустыню. На пустыне, ведомо, треба забеспечиться. Поскольку праз пустыню треба спаковать добрый автомобиль, взять с собой речи, якія потребные, шмат воды, шмат яды и всего, и ехать. Але на веселье, як думаете, можно пойти в трусах? Ну як не выпадает. Что про тебя подумали, дураки писти? Помню, как ходил на дискотеку, кто-то пришел в шортах на дискотеку, вообще его высмеяли. Вышел туда. На дискотеку нельзя было в шортах пойти. Представьте, ну не знаю, як теперь. З моих молодых годов, когда это было все. Ну, али добре, вертаючися, добре. Ну, приодевся пригоже. Надел на себе штаны, надел на себе кошулю, рубашку, надел на себе галстук, надел на себе маринарку. Надеўся з найлепшых брэндаў сусвету, такія, якіх нам трэба было марыцца, на $1 миллион крэдыт чалавек. Не знаю, что это было Adidas, я не знаю. Не, Adidas только не каштуе, Adidas меньше каштуе, там еще что-то лепшее было. Ну, але апрануўся. Ну и на гэтае веселье поехал. Аўтамабілем, калі праехаў большую частку дороги,
ровно посередине пустыни автомобиль разложился, распаковался, сломался. Вот так можно сказать. Колеса одно открутилось, полетело куда-то. Не догнал же ничего. Ну и подумал, треба было бы направить этот автомобиль, а и на пустыне нема. Крамы нема где купить. Где купишь, часто есть. Думаю, потелефоную. Достал телефон, нема доступу к телефоничному. Представьте себе, без телефона на пустыне, як это можно было заблудить. Думаю, ну то уже пошукали дорогой, а на пустыне кто там ходит? Никто не ходит. Ну, такое, ну, змеи, скорпионы, жирафы бегают. Ну и больше никого там нема. Ну, еще пустая пустыня. Нема допомоги, такого не отримаешь. Ну и думаю себе, ну добре, пойду на веселье, где был запрошен. Поскольку проехал большую часть по дороге, помаршую у ту сторону, где показывает GPS. Колись GPS не потребовали, ни интернету, а там колись такие по спутнику и шли. Ну и коли таки шел, была жара, всю воду спожил. А была такая вот жара, что начала спрадаться. Вел на себе маринарку за 500 тысяч долларов. Что думаете за людей? Выкинул. Просто потому что она мне жара такая, и тянуть не буду, я, кстати, подбираю. Выкинул. За якийсь момент взял себе галстук за 50 тысяч долларов. Тоже не спаковал кишень, тоже выкинул. Ну, что не надо. За якийсь момент... Ну, такие дорогие, да, дорогие галстуки. Вот золотые был. Чисто золото. Ну и потом еще, конечно, снял себе кошулю. Сам я выкинул его. И, наконец, даже штаны снял. Такая жара. Куда там ходишь в штанах? За 250 тысяч долларов выкинул. Разделся. Али, хвала пану! Да что вы на веселье был запрошены? Постукал в двери. Двери отчинились. Ржавые были, не знаю. Но отчинились двери. И что отбылось? Вышел охранник. Выбежал он. Чем веселье? Поглядел на этого человека, который туда пришел. Не, мы на веселье запрошаем только прихожих родителей гостей. Ты, где твоя маринарка, где твой галстук, где твои штаны, где твоя кошуля? И зачинил двери, не пустил его на веселье. И что этот человек остался на пустыне? Что? Помирать, потому что на улице у день жара, а ночью минус nawet может быть, так, температура так можно спадая. Это есть хрост, праз які мы атрымалі гэты прыгожы строй. Нас так Бог прыядзеў. І гэты наш строй не каштуе 1 мільён долларов. Прабачце, будь ласка, бо цаны ён не мае. Быць хрысціянінам за ніякую суму не купіш. Нема. Якія бы там сомы не плавали у воде, все равно за их тоже не купишь. Ну и что? Идучи про жильцов, кто вам может сказать, а ты молишься? Ты молишься? Молишься. А ты молишься? Молишься. А ты молишься? Молишься. Все вы молитесь, добро. И знаете что? 5 минут життя. На что ты молишься? Вот 5 минут життя тратишь. Я піду взяв телефон, відчинив, сів за комп'ютер, ще небудь якую гульню включив, або телебачення якісь, мультики найлепші. І глядів би, а ти 5 минут тратиш життя кожен день на якусь молитву. Да, хтось тебе скаже так. А ви скажете, ні, я християнин, я повинен молиться. И представьте себе, что кому-то такому дорослому прийти такая на ум, и он так подумает, да, был человек, это творение Homo sapiens, это мудрое творение, много творение нас мудрее, но и почешет свою лысую бошку и скажет, не буду молиться. 5 минут життя каждый день больше, а раз за 7 дней 35 хвилин, а раз за 52 тыдни, сколько это хвилин? Не буду вас пытать по математике, а все равно, это столько много часу ты тратишь, когда молишься. И человек так себе, скидая маринарку, кто сказал, маринарка, почему она такая дорогая, 500 тысяч долларов стоит? Потому что молитва это подстава. Пока нема молитвы, человек в певному моменті не хоче бути костюм, не так, самі мені. Ну і різних дискаунтів виступати, ну і, відомо, і не молиться, не чує этого, не чує, ну що тут робити, ну, прийшов, посидів, там в чомусь я щось поговорив і треба йти до хати, і знову. Ну сьогодні може приємно було прийти, бо ви прийшли там, принаймні, і сніг, знаєте, вчора я мав зустрічу з такою суполкою матір в молитві, и так и сказали по секрету мне, а я вам не говорил, не продавайте, что они сегодня пойдут вечером кататься на тюбинге такие, ну там женщины такие. Вот, только что шукаете одного ребенка, как на все его мужики ездить. В таком смысле, ну, не выпадая самого, скажем, с турели, что кататься на тюбингах, в таком возрасте.
50, 60, 70 годов. Якось так, не то. Сам возраст? Сам возраст. Дитя розуміє, а дорослий це не зрозуміє. Ти розумієш, що прийде такий, якщо дитя не зрозуміє, що сам возраст. Ну і добре. І це про життя далі, але ще має на собі строй християнський галушник. І хтось скаже, ти ходиш до костюла? Ти сповідаєшся? Погляди, яке у тебе життя. Чи ти коли був маленьким? Чи робиш тепер більше грехов, чим коли? Чи як старший? Більше роблю. Ну то що це сповідь тобі дає? Чи на твоє життя доміняє, чи на забирає тебе грехи? Дозволяє тобі змінитися, чи ні? Ну, не завсёды, не завсёды. Чому? Тому що це наша натура. Поглядите, віршика треба навчитися, теорії математичної треба навчитися, на екзамен треба приготуватися, на права так само треба навчитися. Все, що добре, всього треба вчитися. А зла, ідуть і просвіти, но самого в кишені впадає. Я знаю, кому що сказати, кого було смутно, я знаю, кого як скритикувати, знаю, який спосіб підставити комусь тім ногу, щоб хтось полетів. Це я все вже знаю, цього вчитися і треба. Я раз побачив і вже відаю. А віршика треба навчитися, що робиш. Це ж, так, таке життя у нас, таке життя. Але ще йдучи про життя, не так вредно, бо що ти галстук вже скидаєш собі і йде про життя. Ну, і ще має на собі кашулю. Хтось тим скаже, ти ходиш у костюм? Ти ходиш у костюм? Гляди, твой сусід, твой друг, твоя подружка не ходить у костюм. Гляди, як він класно живе, має хорошу сім'ю, хорошу, там, сказати, жонку, дітей, працю, кар'єру, все супер. А ти ходиш до костюму, і часами хвореєш. Хто з вас хворів недавно? Хвореєш, часами не увидиш. Ну, і так далі, і так далі. Ну, різні хвороби приходять. Ну, і чоловік знову створення Homo sapiens подумає, подрати свою голову, і по-польську, як скажуть, і скидає собі кашулю. Але ще що-то має на себе християнське, ще штаники є хорошенькі. Может, мы еще на это веселье упустили, может, мы еще двери отчинили, добрый проход, загляни в глаза, хоть в штанах они пустят тебя. Еще, может, вошел до этого володарства. Але, идучи про життя, кто скажет, ты веришь в Бога? Веришь в Бога? А ты веришь в Бога? А ты веришь в Бога? А ты? Верю. Во, батюшка сказал, верю. Все стороны махали головой, верю. Во, отметил. Ну, але Бога нема. Як ти можна вірити в його? Ти його бачив? Не бачив. Чому? Бо це скаже егоїзм, який тотально у серці має, кожен чоловік, хтось сказав, вельми пригоже, у своєму серці має помешкання для Бога, для віри. Коли нема там Бога, то туди можна увести якісь забобони, вірити в якісь там чорні коти, наприклад, там у зв'язочки вірити, бо по їх будемо читати, у эти гороскопы верить. Это место, которое повинно быть заполнено. Это не будет пустое николи. Альбо, коли мы туда не запомним, то туда зайдет сам злой дух. И он там будет жить. И он даст вам веру, такую веру у себе веру. Хтось скаже, Бога нема чому? Що це за Бог, який створив чоловіка, створив катаклізми, хвороби, війни, які є ті нещастя, що це за Бог? Але коли відчинимо першу картку Святого Писання, хто з вас читає Святе Писання? Хоч раз на год? Есть такие? А ты раз на год. Добре, хорошо, молодец. Это знаю, на неделю поставлю вообще не читаю. Маю надеюсь, что нам все раз на год. Але, и что написано на первой картке Святого Писания? Пан Бог створил землю и дал ей, как человек ей кшталтовал, робил такой, как она человеку служила. И человек створил порох, того, что не знаю, никакой, как служил человеку. Створив якусь заразку, мікробу, створив ще якісь речі. Чоловік створив. А сьогодні нарікає на Пана Бога. Що це за Пан Бог? Що він створив чоловіка, його владкував, а все ж. А Пан Бог ніколи свободи і твоєї, і моєї не порушить. І твоєї не порушить. І твоєї так само. Твоєї ніколи зовсім. Ну. Чому? Потому что мы подобные до Пана Бога. Мы выбираем, что хотим робить. Представьте себе, что сейчас бы объявился Бог, тудака, и сказал бы, например, скажи, чего ты не любишь вообще есть? Я не люблю улиток.
І сказав би, наприклад, Бог туди так, сьогодні всі, як прийдеться до хати, приготовите себе улитки. Понимаешь, я не люблю улиток, но я только как хочу похудеть. Мне треба за 3 місяці туди весілля, треба повісити ту сукенку, або у піджачок і кисти. А як я съем улитку, я потом стерею буде улитка. Ходить такие. Ну и что? Ну и представьте себе, что пан Бог скажет, а чего это интересует? Ну нет. А его удобие сегодняшний. Кто з вас не має телефони ще мобільного свого, рука вгору? Маєш телефон? Є такі. Редкость, це редкость зовсім, хто не має свого мобільного телефона. Представьте себе, давая счастье, вот ты экзамене устали, что тебе смс не прийде от Пана Бога. Так, сегодня маешь сделать 10 пунктов. Раз, два, три. Представляете себе? Страницы будете, завестка, включите какую-нибудь игру, alebo проверите, кто за вас написал что-нибудь, открываете телефон там. Я Пан Бог твой, сегодня, понедельник, маешь сделать 10 пунктов. И я Пан Бог твой, хоть один не выконаешь, смерть тебе. Робили бы все? Я тоже думаю, что все я бы тоже не кажется, направо. Но не представьте себе, что это так бы было. Але мы створені свободні. Я смс от Пана Бога не отримовую. Вы так само, вы есть те, и то, что вам подобается, и то, что вам потребно, как иметь здоровье и життя. Это есть свобода. Бо чоловік рождений і подобний до Пана Бога, этой свободы, что мы выбираем. Але вы памятали, что мы с этой нашей свободы, як мы ее практикуем, будем колисти различными. И як вы думаете, таким огрещенным нехристианином легко жить у свете? Легко. Бо ходит человек такий у своих трусах, ну сегодня холодно, можно было прийти в гостёвцем, человек замерз. Але так по-нормальному, не треба надеваться, не треба розпранаться, не треба стирати эту одежку, не треба її прасувати, не треба її укладувати так само відповідно. Нічого не треба. Навіщо нам? Магазини б у нас всі розпустошалися, всі б роз'їхалися, бо одежки не треба було б шити. Это и есть легкое житие христианское. Мы не таки идем в житии, нам это говорим, так, это христианство. Тяжко. А пронаться? Прийти в костел треба? Треба прийти в костел. Помолиться треба? Треба помолиться. Приступить до сакраментов треба? Конечно, треба. Бо без них нема доступу до неба, до життя вечного. Пам'ятайте, что мы не живем в этом свете, да, этого света. Святый Павел Победу скажет докладно, что мы покликаны для чагости больше досконалого, чем только туда быть и туда в этом свете якси вандровать. А это, что мы сегодня приехали сюда и пошли в эту каплицу, это является такой так званый лифт до Пана Бога. Натискаем гусик и едем. Это лифт завжди едет вверх, памятайте. Завжди мы приближаемся до Пана Бога. Найважнейше захотеть войти в этот лифт, натиснуть этот гузик, кнопочку, этаж, Бог и подняться в гору. Добро? И памятайте, эти слова «Я, ты, мой сын умилованный, я тебе полюбил». Пан Бог эти слова каждый день промовляет над каждым из вас. Даже як свет вас ненавидит, справы вас мучают, то припомните, что Бог есть завжди с вами. Амен! Віру одиного Бога і та всемогутнього. Всеважного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первопричины веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не скорого, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядеть праворучайца, и знов прийде у хвале, судить живых и померных, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого,
Пана і животворцю, який зайця і сина походить, якому разом з зайцом і сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один святий католицький апостольський костюм, визнаю один хрест для отпущення грехом і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Dla Jezusa Chrysta, naszego Zbawcy, jaki zjawляется światłą światu, i wierą wzniesią nasze modlitwy. Молімся за Христовий костюм, каб праз хрост Ён нараджаў новых дзяцей для жыцця ў ласцы. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся за святого Отця, каб пошираючи у світі правду Євангелія, Ён дапамагаў людям прийти до одиного і правдивого Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за батьків, які жадають похрестити своїх дітей, каб розуміли отказність за їх релігійне виховання. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за християнських місіонерів, каб відвіщаючи добру новину, яны пам'ятали про культурні коштовності того народу, сярод якого працюють. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь, якая мудра і розважлива, каб яна мудра і розважлива користалася сродками масової інформації. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, каб ми були вдячні Богу за ласки, отримані під час святого хресту. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Boże, jaki wraz przyjścia swojego Syna rozganiając ciemną grachu i śmierci, wysłuchaj naszej modlitwy i uczynnika, перемагаючи zło dobrом, my byli u świecie świadkami światła wraz Chrysta, Pana naszego. Молитесь, как мою и вашу офяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру зуб Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Ojcze, прилегатые далекие, мы приносим на ушанование объявление Твоего умилованного Сына. З ласки Твоей нехай переменяться яны в ахвяру Христа, який пожадав змыть грехи свету, враз веки живей и владарить на веки вечные. Аминь. Пан с вами. І з Духом Твоїм. Угодно серце. Узносимо Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна. Гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ojcze, усемогутны вечны Божа, Ты у цудоўных знаках над Иорданом объявил нам таямницу нового хросту. Твой голос прогучал с неба, как мы поверили, что Твое слово, пробывая сярод людей. Духом Святым, який зійшов у вигляді голубки, Ти намастил Христа, Твоего слугу, алеем радости и послал его обвещать добрую вестку убогим.
Тому за анёлами и з усімі святымі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі разам з імі усклікаючы. Неблагі земля, повния хвали, Осанна на вишиня, Осанна на вишиня. Благословенный той, хто приходить з ім'я Пана. Осанна, Осанна, Осанна на вишиня, Осанна на вишиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть свою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успоминаючи смерть и слезы повстания Твоего Сына, веруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, якія паснули ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ласцы Твоей дышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом її обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном, Павлом II, сестрой Фаустиной, благословленным Отцом Брониславом и всеми святыми, якія спрадвеку подавалися Тебе, каб зімі мы хвалили и прославляли Тебе, раз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобе, Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Сын Божий стався человеком, как мы могли стать детьми Божьими, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святись
Приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокойствие, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усякого злоха, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы от всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Твое благодатство и милость, и хвала навеки. Аки Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавы сгодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Грехи свету, смилуйся, смилуйся, смилуйся над нами. Рано Божий, який грехи свету, смилуйся, смилуйся, смилуйся над нами. Рано Божий, який грехи свету, одари нас супокоем, супокоем нас одари. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю ягоную. Как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 166.
слава на вершинах і землі. Глорія, глорія, і несе система. Глорія, глорія, і несе система. Чуємо ми розлікаючи спіряни. Бога Господи, злоярівниця твоя. Глорія, глорія, і несе система. Глорія, глорія, і несе система. Послушні паненки, Україна нас назад. Привітає щирим серцем кожна заспіває. Глорія, глорія, і несе система. Глорія, глорія, і несе система. Разом з країною Христа прийняла. Господня слава. Глорія, глорія, і несе система. Глорія, глорія, і несе система. Серцем мене ставте молитви на віру. Бога славимо, дай наша Христа. Глорія, глорія, і несе система. Глорія, глорія, і несе система. Номер 158.
Молимся. Милосердный Отче, отриманные святыми дарами покорно Тебя просим, как верно слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими и соправдивыми праз Христа Пана нашего. Объявлен. У субботу вспоминаем святого Антония Аббата. З завтрашнього дня розпочинається у костілі так званий звичайний період, але традиційно колядки будемо співати до 2 лютого включно. Тривають колядні відвідини, це молитва, благословення, освячення домов, квартир. У неділю 1 лютого, після святої мши 12 годині в нашій парафії отбудется колядный концерт, что вот присвяченный вспомину благословленного Бронислава Маркевича, захвошивая не только наших Михаилков, а и всех, кто жадая. Можно рассказать якийсь верш, або можно заспевать якусь песню, або можно рассказать якусь оповедание, но лучшего, чем я рассказываю. Вы не расскажете мне снова, можете попробовать, как ждаете, а все открыто для вас. Після перепинку на зимових канікулах узначалася у нашій парафії катехеза. Пам'ятаємо батькам, пам'ятають про обов'язки, які склали при хресті святенького дитя, узростало так само одночно віри і любові Пана Бога. Кожний день у нашій каплиці триває адорація Пана Єсуса у найсвятішому сакраменті від 14 до 19 годин. Дякуємо за хвірування на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну і за прибирання каплиці і катехетичної зали. Так само дякую тим, хто відснежував територію і вокруг каплиці, і так само вокруг дому катехетичного. Нехай добрий Бог буде і вам за все одвдячить. Так само тим, хто дежурив, помолимося за тих, хто на таким типі святкує день народження, іменини, юбілей, хто чекає народив дітей, за Степана Яна, його батьков, їх розпит на воду Христу, за добродіїв хренодавців нашої парафії, а так само обновить добродіїв воїнства Санктуарі Божої милосердності, за нас кожного доручаючи по особку, опять силаці Божої Твоєї оборони отдаємося. В наших потребах не поважай молением нашим, и от усялякой злой приходи выбавляй нас завсёды. По
Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, что вы есть, что приходите, солнце выглянуло, можно идти кататься на тюбингу, напевно, вы его не любите, бо солнце видно, его черные тюбинги, горочки там хорошие, там овраг такие, можно тут скатиться вниз и наверх там забраться несколько разов. Примите Божие благословение, Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа. Дякуємо Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастать злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ твоїх по світі. Амінь. заспеваем что-нибудь. Михаэльки чекают на новых людей, артистов ожидают, можно прийти до их и тренироваться. Номер 178. Радостная веста в городе Иудейским радуйся, земля возрадуйся, Сын Божий народился, вылюбую Богу, пастушки на поле радуйся. Земля возрадуйся, Сын Божий народился. Сумные земляне, поживи в земляне, радуйся. Земля возрадуйся, Сын Божий народился. О небесной силой, небо восхитило, радуйся. Земля возрадуйся, Сын Божий народился. Все пристали тайно, Глория святая, радуйся. Земля возрадуйся, Сын Божий народился. Нехай буде похвалений Святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде похвалений Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде похвалений Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Не в одну? Почему?
Еду еще.